два, три. Здравствуйте, дорогие друзья. Сейчас мы вам покажем, как с помощью программы «Русов» легко и просто наладить учет в вашем магазине. Показывать мы будем на примере импровизированного магазина «Обуви». Сейчас мы находимся на выставке «Обуви». И начнем с того, что программа формирует вот такие этикетки. На этикетке уже есть штрих-код, цена, наименование товара. И поскольку речь идет об обуви. Здесь очень важная характеристика является размер и артикул. Когда вы получаете товар, вы приходите его и находите такими этикетками. При продаже достаточно отсканировать этикетку. Мы видим, что программа нам показывает, что это за товар, цену товара и даже фотографию. Кроме того, мы можем использовать дисконтную карту клиента. Карточки уже подвязаны к программе. Сканируем карточку и видим, что это за клиент, какая скидка у него, на какую сумму покупки он уже совершил, и скидка рассчитывается автоматически. Обратите внимание, что несмотря на то, что по карточке клиенту положена скидка 9%, здесь ему программа считает 3, потому что в программе можно ввести ограничение скидок на определенные виды товаров. То есть для товаров, на которые наценка невелика, мы можем скидку ограничить. Нажимаем кнопочку "Оплатить", вводим сумму денег, которую нам дал клиент, выдаем ему сдачу. Кроме того, мы можем э, принять товар по безналичному расчету, если клиент расплачивает с банковской карточкой. Ну, это в частном случае. Нажимаем оплатить, и нам печатается товарный чек. На чеке обратите внимание, уже перечислено, что было продано, в каком количестве, с какой скидкой. И штрих-код. штрих, -код. штрих -код на чеке позволяет продавцу легко сделать возврат товара. Мы сканируем этот чек, выбираем товар, который хотим вернуть и возвращаем деньги. Обратно. При этом печатается чек возврата товара, в котором покупатель расписывается и эту квитанцию прилагает продавец к кассовому отчету с конца дня. При возврате товар автоматически уходит на склад Деньги выдаются из кассы и в конце дня вы можете посмотреть отчет по кассе, что было продано за день, в каких количествах и какая сумма выручки должна быть в кассе. Нужно посмотреть также товарный отчет. Товарный отчет показывает количество товаров, которые были проданы, и возвраты. доступно минимальное количество кнопок сейчас мы с вами находимся в режиме хозяина здесь вот очень много разных кнопок мы можем зайти в склад мы можем выбрать товар по размеру а у продавца количество кнопок очень ограничено теперь давайте очень быстро посмотрим откуда берутся вот такие этикетки со штрихходом они возникают в момент прихода новый приход все кнопки подписаны поэтому освоить программу не составляет никакого труда по умолчанию мы видим, что подтягиваются сегодняшние даты, мы их можем изменить. Забираем нашего поставщика. Это может быть уже существующий поставщик, с которым мы работаем, либо новый. Если новый, то мы. Добавляем. Выбираем. Выбираем способ оплаты. Если вы работаете с вашим поставщиком по какой-то схеме, там, со срочкой платежа или берете товар под реализацию, программа учтет все ваши взаиморасчеты с вашим поставщиком. Выбираем валюту. Валюта также может быть не в гривнах, а в долларах, в евро, в злотых, ну, в самых разных единицах. Новый товар вводим. По умолчанию открывается вот такая форма от предыдущего товара. Вид товара выбираем из такого каталога, который мы можем расширять, дополнять. У нас это может быть, допустим, детская обувь. Страна производитель или бренд. Точно так же по аналогии с таким же каталогом выбираем. Или создаем нового, или выбираем уже существующего. Пишем описание товара. Э, обозначаем какой-либо цвет, материал, вводим размеры. Очень интересно, вот как раз для обувщиков мы сделали вот такую кнопочку, очень удобный вот размера. Он позволяет очень быстро в ростовку. Если у нас пришли все пары по одной, мы очень легко это вводим, очень быстро. Если нам нужно подкорректировать, допустим, в самых ходовых размерах, обычно приходит по 2 или по 3 единицы, то это нужно тоже очень быстро делать. Все, вся ростовка отреклась. Записываем цену закупки, цену розничную. Цену розничную можно указать, отталкиваясь от наценки, программа сама пересчитает, либо введя вручную ту цену, которую нам удобно фотографию товара, просто выбираете жесткого диска. Обратите внимание, что у нас стоит галочка «Печать этикеток». Печать этикеток. Мы нажимаем «Записать» и видим, что в том количестве, в котором мы оприходовали товар, печатаются этикетки. На этикетке записана вся информация, которую мы ввели название товара мы не дополнили очень важно дополнить артикулом может быть какое-то буквенно цифровое значение, например дату, и сезон по всем этим параметрам мы в дальнейшем сможем анализировать и наш склад и наши продажи и сделать анализ торговли если у вас несколько магазинов, мы приходим товар на один склад и есть у нас кнопочка Распределить товар по точкам. Одним нажатием мы видим, что мы приняли. Мы видим состояние склада по одному магазину, по другому, по третьему. И переносим товар так, как нам удобно. Распределяем товар. Программа создает накладные внутренние передачи. Вы их можете распечатать и вместе с уже маркированным товаром отправить в ваш второй или третий магазин. Как видим, на этом вести учет очень просто. Приход, перемещение, возврат и продажи – это самые базовые, самые главные операции для того, чтобы понимать, сколько у вас товара в магазине, сколько денег вложено. Это вот можно сделать за 15 минут. Всего доброго, до свидания, до новых встреч.